Фонда Государственного архива Ингушетии пополнила библиография Кавказа. Подлинники рукописи, написанные еще в 30-е годы прошлого века историком-кавказоведом Анатолием Генко, в дар республике передала дочь ученого Галина Генко. Церемония передачи проходила в представительстве Республики Ингушетия в Северо-Западном федеральном округе в Санкт-Петербурге. Книга еще до конца не изучена научным сообществом. На ее поиски ушло 17 лет. Для автора это было стартовое творение в области исследования Кавказа, и многие материалы описывают жизнь и быт ингушей. Анатолий Генко в период своей деятельности на Кавказе проникся культурой местных жителей и даже выучил ингушский язык. Имя известного ученого увековечено на мемориале памяти и славы, где установлена именная плита. Анатолий Генко и Евгений Крупнов внесли неоценимый вклад в сохранение истории ингушей. Мы создадим рабочую группу в Ингушском научно-исследовательском институте имени Чаха Охриева, которая полностью изучит материалы и подготовит рукописи к изданию, подчеркнул Узбек Евкуров. Глава региона вручил Галине Генко благодарственную грамоту. Я, с вашего позволения, передам этот труд. Мы все это осветим по телевизору, покажем всем, скажем, что это от вас, от любящей дочери, своих родителей, и передадим это в наш архив, архив Республики Ингушетия. Единственное, там, что может быть, это запросит Национальная библиотека наша. То есть я их всех соберу, и музей, и Национальную библиотеку, и архив, но в любом случае мы создадим под эту книгу, библиографию, создадим рабочую группу с научно-исследовательского института нашего, пока они полностью ее не изучат, не посмотрят. Почему? Потому что в этот весь труд он должен уже лечь уже современного там издания, современное произведение сегодняшнего. Мы это все сделаем и обязательно вас по этому поводу проинформируем. Вам огромное спасибо.